Мы ж друг перед другом воображаем. А то он сделал, у него, он знаете, как он проверял? То есть он курит, я-то не курю, он закуривает сигарету, вот подходит, и вот так, и дым туда идет. Вот. Я говорю, понял, молодец, говорю. У меня тоже неплохо идет дым. Вот, никаких проблем. Вот, он даже и сюда и не думает завихряться. Ну, вот и ладно. Все к месту. Это надо сейчас закрыть. Да, это. Вот. Потом плиткой. Плиточкой есть. Плиточкой раз. Обклеить. Да. Да.